Мы продолжаем наш эфир. Спасибо, что вы с нами. В студии Екатерина Некречия. Мой гость – народный депутат Украины Сергей Алексеев. Здравствуйте, Сергей. Добрый день. Ну, а вот недавно совсем вы встречались с послом Италии в Украине, Фабрицио Романо, и говорили об инвестициях в Украину. Вот интересно, насколько итальянский и, в принципе, европейский бизнес, да, если так обобщать, готов сегодня инвестировать в Украину? Ну, если мы говорим вообще стратегически об инвестировании в Украину, mm -hmm. к сожалению, национальный инвестор у нас находится в плачевном состоянии по ряду объективных причин. Война, экономический кризис уже несколько мы пережили, инфляция сумасшедшая и так далее. Российский инвестор для нас неприемлем. Это как минимум государственная безопасность, просто государственная безопасность. И поскольку Украина четко определила, свое направление евроинтеграции, поскольку подписан соглашение с Евросоюзом об ассоциированном членстве с прицелом на то, чтобы Украина стала, я в этом уверен, в это верю, и я думаю, что многие мои коллеги и наши граждане верят в то, что Украина будет полноправным членом Евросоюза, прицел в первую очередь на европейские инвестиции. Мы экономику без инвестиций не поднимем, и поднятие экономики решит вообще многие проблемы, начиная от коррупции заканчивая преступностью, все, все проблемы решит поднятие экономики. Мы знаем, что все зависит от экономики. Я являюсь инициатором регистрации Временной специальной комиссии в Верховном Совете Украины по защите прав иностранных инвесторов. О чем, чем мы будем заниматься, о чем это говорит? У нас закон которое законодательство, которое регулирует иностранные инвестиции, 1991 года. На сегодняшний день, думайте, с 1991 года. С этого у нас другая жизнь уже. Прошла целая эпоха с 1991 года, а законодательство все тоже. Мы хотим разрабатывать законопроект про возврат доверия иностранных инвесторов к Украине, потому что мы знаем, что на сегодняшний день доверие иностранных инвесторов Украины очень низкое. Сейчас главное глобальная задача сохранить хотя бы тех инвесторов иностранных которые еще которые остались есть, потому еще что есть. пережить время когда был президентом януковича режим януковича, когда был э, глобальный э, отжим бизнеса и инвесторов иностранных буквально сюда прогоняли заставляли за бесценок продать мы все знаем кому э, в какие структуры свой бизнес и просто прогоняли не понимали что они защищены у них нет никаких прав э, плюс кризис плюс война. Очень тяжело. И сейчас мы хотим разработать такой закон, согласно которому иностранные инвестора будут видеть, во-первых, свои гарантии, во-вторых, иностранными инвесторами, имею в виду публичные инвестиции, mm -hmm. ни в коем случае не инвестиции э, наших э, там, э, бывших э, людей, которые были у власти. Наших олигархов, которые заводят свои выводят свои деньги на офшоры и заводят якобы инвестиции. Нет, это будут публичные инвестиции. Мы четко будем привлекать экспертов и убеждаться в том, что это публичные инвестиции. И именно этим инвесторам надо давать льготы, именно этим инвесторам надо давать гарантии и максимально привлекать европейские инвестиции. С Фабрицией Романа я встречался, поскольку я являюсь спив головой группы межпарламентских связей Украины и Италии. В этом ключе мы с Фабрицией Романо обсуждали в первую очередь, естественно, волнуют вопросы иностранных инвесторов. Мы знаем, что в Украине немало итальянских инвесторов, только в банковской сфере два банка – это Unicredit и Pravox. Uh -huh. Мы знаем, и, очень, и автоимпортеры есть и э, в легкой промышленности. Ну, доста, доста, достаточное количество иностранных инвесторов. И при посольстве Италии создан Совет иностранных инвесторов, итальянских инвесторов в Украине. Э, очень сильно заинтересован государство Италии, посол Италии в том, чтобы развивать иностранные инвестиции, потому что в Италии, мы знаем, в первую очередь превалирует малый и средний бизнес, в отличие от Германии, где... В основном крупный бизнес. И очень хотелось бы, чтобы в Украине было как можно больше иностранных инвестиций, в частности итальянских. Да. Ну вот скажите, вот как происходил этот разговор, да? А, вот э, посол Италии говорит, что вот мы, мы хотим инвестировать в Украину в том числе, но нам нужны гарантии, очевидно же, да? А, это вот если мы берем, не берем в расчет ситуацию, которая э, с обвалом гривны в любой момент, в принципе, девальвация может произойти, да, ну, точнее, она происходит, но ну, непонятно, каким будет курс завтра, в принципе, война, да, но помимо этого, то, о чем вы говорите, иностранные инвестиции не защищены, потому что из опыта и, в принципе, и суды и сейчас, какие в Украине не реформированы еще, то э, любой инвестор иностранный может э, стать жертвой э, так, так называемого ну, рейдерского захвата, по сути. Вот что вы гарантируете? А, принятие такого закона, который а, а, не позволит это сделать, или будет в, в первую очередь? Только да, в первую этом очередь законе? У нас будет не только в этом законе. Э -э ТСК будет заниматься не только разработкой законопроекта. Мы будем рассматривать частные случаи, если будет какое-либо нарушение закона со стороны украинских органов власти или не обязательно власти будут обращаться в ТСК и на уровне Верховного Совета мы будем коллегиально рассматривать эти вопросы, опять же с привлечением эксперта и будем... Защищать иностранного инвестора как высший законодательный орган страны. Mm -hmm. Будем фокусировать внимание, защищать мы будем к иностранным, с публичным инвестициям относиться как к очень бережливо, как к младенцам. Мы будем создавать максимально максимально для них климат, который будет помогать в, развитию, в развитии инвестиций. Но в первую очередь для этого нужно удержать тех, тех иностранных инвесторов, кто есть. Я просто, я просто знаю, что в частности, если мы берем Италию, я общался с послом Италии, есть ряд известных итальянских брендов, которые хотят зайти на наш рынок, но не сомневаются. И они в первую очередь задают вопросы, вопросы тем бизнесменам, которые уже здесь на рынке. И они будут опираться в первую очередь, мы говорю не только об Италии, а вообще в принципе все европейцы будут опираться в первую очередь на мнение тех европейцев, которые уже существуют на нынешних МОО. А что же изменилось? Как же поменялась страна? Как же, э, насколько гарантированы наши инвестиции? А что-то уже поменялось вот на, на данный момент? Ну, если говорить, вообще в принципе я еще зам главы комитета правополитики и правосудия, занимаюсь вопросами в том числе судебной реформы. И мы недавно знаем, приняли закон про справедливый суд, который вступил в силу 26 марта, и вот уже третий день как работает, где гораздо больше ответственности. Судей. То есть четкие критерии ответственности судей за нарушение гораздо больше степени дисциплинарной ответственности судей. Это более дисциплинирует судью в принятии решения, помогает его привлечь, привлечь к ответственности быстро и четкие критерии. Если раньше было всего лишь два критерия дисциплинарной ответственности, это выговор и увольнение причем размыто за нарушение присяги, то сейчас четкая система дисциплинарной ответственности, в том числе судью могут отстранить от одного до шести месяцев от завершения правосудия. Это была моя поправка угу. в закон по праву на справедливый суд. То есть мы сейчас реформируем судебную систему. Угу. Идет реформа правоохранительных органов. Мы знаем сейчас новый генерал, прокур, генеральный прокурор Виктор Шокин. Мы знаем его принципиальную позицию. Мы знаем о антикоррупционных делах громких, которые расследуют Генеральная прокуратура МВД. Создается антикоррупционное бюро, законом оно создано. Сейчас прошел конкурс, на голову этого бюро сейчас будет назначен президент должен из четырех выбрать после этого конкурсная комиссия провела работу сейчас создается антикоррупционное бюро естественно сейчас в стране очень большие изменения все дело в том что у нас полная перезагрузка власти прошла после того как прошли выборы верховный совет потому что до этого мы не можем считать если мы не возобновили законодательный орган, выше законодательный орган, мы не можем, не можем взять полную перезагрузку власти. Но выборов на Для местном этого... уровне еще не было. А, бы в, не в, конце октября, да, в конце октября будут выборы на местном уровне, поэтому очень-очень много меняется у нас в стране. Uh -huh. uh, Сергей, вот uh, американский инвестор Джордж Сорос, uh, думаю, всем украинцам уже известен, uh, готов инвестировать 1 миллиард uh, в Украину, долларов, 1 миллиард долларов, если западные страны будут поддерживать частных инвесторов, то есть что он имеет в виду цитирую Запад может помочь Украине повышением привлекательности для инвесторов страхование от политических рисков необходимо это может принимать форму промежуточного финансирования ЕС процентных ставок очень близких к нулю. Вот есть, есть ли перспектива того, что Европейский Союз прислушается к Соросу и начнет не просто выражать озабоченность да, и, или проявлять заботу о стране, которая фактически дорого платит за европейский выбор? Вот возможно ли такое? Вы знаете, уже, уже такое было. Если вы помните, перед кризисом 2008 года, начиная с 2005 года, по 2008 по посередине 2008 была массовая скупка украинских банков, иностранными банками. И после 2008 -го года мы видим, какой был отток. А, то есть э, иностранные банки начали продавать свои активы. Э, ну, бизнес начинается с кредитования. То есть, э, банки это кровеносная система в принципе, кровеносная система бизнеса. Если э, иностранный инвестор не увидит дешевого ресурса, э, даже не дешевого ресурса, а понятного им ресурса, потому что у них процентные ставки за кредиты 4-4,5%, и кредиты дают на длительный срок совершенно другие условия кредитования, э, в первую очередь надо создать такие условия, чтобы опять заманить сюда западные банки. И чем больше тут западных банков, тем ниже будет э, ставка кредитования, тем будут более либеральные условия кредитования, и они разбьют не только иностранных инвесторов. Они еще привлек, ну, будут привлекательные условия для наших бизнесменов. Это очень важно, и нужно именно начинать и делать основной акцент на банковский сектор. это, то, о чем это будет? Джордж Сорос. Э, ну, надеюсь, что в ближайшее время. В том числе в законопроекте, который мы разрабатываем про возврат доверия иностранных инвестиций, мы этому уделяем очень много внимания. Для того, чтобы это, ну, будем работать с экспертами Национального банка и очень э, активно продвигать эти идеи. Uh -huh. Могу еще рассказать про группу Украина и Италия, потому что э, не, не, это касается не только иностранных инвестиций, а вообще в, в принципе взаимоотношения Украины и Италии на сегодняшний день скажем так, очень перспективны. Но мы знаем, информационная политика Италии является для Украины, ну, скажем так, не совсем проукраинская, там очень много, там очень много да, пропаган российской пропаганды российской и так пропаганды, далее. И мы да. в том числе и... это обсуждали с послом Италии. Угу. Вопрос до сих пор не ратифицирован Договор между э, Украиной и Евросоюзом и итальянским парламентом. Об этом э, мы обратились, написали обращение, обратились к итальянскому парламенту, чтобы как можно быстрее они ратифицировали э, это соглашение. Э, а в чем, а в чем э, задержка? Почему? Задержки... Ну, не то чтобы задержка, нету, это, нету, это официально... Э, это, да, да, да официально... Нет. Это, нет, задержек нет. Мы просто акцентируем на это внимание, чтобы Италия в э, ближайшем в ближайшем времени ратифицировала это соглашение. И сомнений нет никаких? Сомнений нет, что Италия ратифицирует. Mm -hmm. Италия очень дружелюбно к нам настроена. Мы планируем поездку в мае месяца нашей mm -hmm. группы межпарламентских связей. Еще, к сожалению, не сформирована группа межпарламентской связи в итальянском парламенте. Мы будем об этом просить, чтобы mm -hmm. не сформировали такую группу. И мне бы хотелось, мы с итальянским послом проговорили, что во время нашего визита в Италию, чтобы нам СМИ итальянские предоставили время, мы там будем выступать, будем освещать проблемы Украины, будем рассказывать правду о российской агрессии, о незаконной аннексии Крыма, как это все происходит и так далее. Кроме того, хочу сказать, что я являюсь членом партии «Удар» и мэр города Киева Виталий Кличко, наш лидер, подписал с итальянским посольством соглашение. Пока что подписана часть, культурная часть соглашения. И дальше мы будем подписывать экономическую часть соглашения о развитии в том числе иностранных инвестиций, развития культуры в городе Киеве. Угу. И... У меня будет к вам вопрос да. по Киеву. До этого хочу уточнить э, по поводу ратификации соглашения об ассоциации э, Украины с Европейским Союзом, что э, буквально пять дней тому назад э, э, немецкий парламент ратифицировал, да, и уже 14 э, стран э, Европейского Союза, которые ратифицировали. А теперь к Киеву. И э, очень, кстати, что вы э, как раз и из Удара, из парламента, Удар, как и мэр Киева, Виталий Кличко. Вот тут, знаете, об, о том, как ведется бизнес, вот даже на примере Киева. Вот мы знаем, что Виталий Кличко борется активно с мафами, так называемыми, против чего киевляне массово выступают. Но вот странная вещь случилась буквально вот за последнюю неделю, что с одной стороны мэр борется с мафами, а, а, а потом появляются тоже мафы на газонах в разных районах Киева. Но это якобы мафы, в которых будут продаваться или ларьки, или магазин социальный хлеб, так называемый. И Виталий Кличко относительно них, их очень категоричен, потому что я знаю людей, которые подавали заявки и жалобы относительно этих мафов, что их убирать не будут. Ну, вот такая ситуация, насколько официально вообще это все? Кто может решать, на каком газоне устанавливать, какой ларек? Вот это вы можете объяснить? Это же тоже важно понимать, я так понимаю, иностранным и инвесторам тоже. Насколько прозрачно ведется бизнес Знаете, в э, Я вас уверяю, то, что делает наш лидер, вы говорите, якобы: ну, значит, там будет продавать социальный хлеб. Я уверяю, что лидер не будет заниматься подменой понятий. И то под... есть там будут продавать. Да, и под видом, хлеб. и под видом. Например, социального хлеба будет, там что-то другое. Этого не будет ни в коем случае. Я просто давно знаю Виталия Владимировича, знаю его принципиальную позицию. И поверьте, это не человек, который будет кого-либо обманывать. Он в жизни, в спорте, он доказал свою жизнь, свою принципиальность, позиции. Это так, это действительно так. Это не... Э, он в, хор ну, в хорошем смысле слова он бесхитростный политик, и он делает то, что говорит, то делает. Это ну, а здесь это его цель оправдывает средства в этой ситуации? С чтобы... местом расположения, если есть реальные жалобы и если, Ой, и, если, и если эти ларьки мешают, то естественно Киев Совет, Киев Совет может пересматривать свои решения. И э, я думаю, что ну, для того, чтобы социальный важно, чтобы социальный хлеб продавался, а не там где а не место расположения ларька. Я думаю, что поменять место расположения ларька это небольшая проблема. Вообще, в принципе. Поэтому я думаю, что в ближайшее время э, Виталий Владимирович надо отреагирует. Мы знаем, что он вчера э, был с визитом в метро, он вчера проехался в э, Киевском метрополитене, увидел очень много нарушений безопасности, э, антисанитарию, пожарную безопасность, очень много торговых точек э, в тех местах, в которых им не положено находиться, сейчас занимается наведением порядка в метро. Уверен, что это успешно у него получится в самое ближайшее время. Поэтому Киев будет только лучше становиться. И если мы возвращаемся к Италии, то планируется открыть это будет уже в самом ближайшем в самое ближайшее время этой весной. В мае месяца будет сделана площадь, будет открыт памятник Данте, будет красивая площадь Италии. В это все в городе Киев. Вы все это увидите, мы это с итальянским послом тоже оговариваем. А в ответ, что в Италии тоже будет площадь? В Италии э... в ответ открывается время и памятник Шевченко. Угу. Тоже и наша, ну в том числе, с участием нашей группы в итальянском парламенте мы делаем фотовыставку Евромайдана. Угу. Будем показывать, как все происходило на самом деле. Сергей, ну мы начали с инвестиций, и хочется вот из вашего опыта общения а, и с представителями а, там, да, с послом Италии, вот может быть еще, может быть с инвесторами, с бизнесменами, во что интересно инвестировать сегодня в Украине? Какие сферы интересны для иностранных инвесторов? Ну, мы начинаем с банковской я начал с банковской. Mm -hmm. Это на самом деле очень интересная сфера, потому что для, для иностранных банков тут очень большая площадь для развития. И процентные ставки на кредиты будут постепенно снижаться. Иностранные банки, естественно, будут на взаимовыгодных условиях с бизнесом зарабатывать. И это, это необходимо. Украина, мы знаем, аграрная страна. Мы знаем, что Германия на сегодняшний день берет в аренду землю немецкие компании, но это только начало. Да? Германия, Голландия им интересна аграрная аграрная тема, потому что Украина очень большая аграрная страна, тут можно привести в порядок и фермеры будут очень хорошо зарабатывать и иностранным инвесторам будет хорошо и легко. Строительная сфера она всегда всегда в Украине очень неплохо развивалась, несмотря на все кризисы, все равно очень неплохо развивалась. Ну, мы знаем традиционно, у нас олигархи контролируют, но тем не менее, химическая промышленность, металлопромышленность. В Украине, поверьте, есть чем заниматься. И даже вплоть до того, чтобы модернизировать автопром на базе иностранных инвесторов, тоже у нас нету, у нас отечественного, отечественного автопрома его нету, если, ну, как бы, автозаз это, понятно. Поэтому очень-очень большая сфера для развития иностранных инвестиций. Самое главное этим предметно заняться. Мы вместе с мэром Киева планируем сделать форум иностранных инвесторов. Будет представлено, что вот инициатива партии УДАР сделала такой ТСК по защите иностранных инвесторов и разработка законопроекта о возврате доверия иностранных инвестиций. И задача этого форума, там тоже будет итальянские бизнесмены, итальянский посол, задача будет этого форума услышать, получить фидбэк от иностранных инвесторов, какие у них проблемы и что, и что бы они хотели. Мы представим свою программу, но мы будем не однобоки. И что бы они хотели видеть, в этом законе, какие бы они хотели получить гарантии для того, чтобы тут остаться и привлечь своих партнеров. 14 апреля мы идем с Виталием Владимировичем на прием в итальянское посольство, где тут будут собраны все итальянские инвестора. Тоже мы будем готовиться к этому форуму, тоже будем встречаться, слушать, общаться, и я уверен, что ну, к осени мы примем этот законопроект, и наша ТСК будет работать в, в полном объеме. А почему осенью, осенью. Есть ну, время консультации, разработки. Ну, мы... mm -hmm. Я не хочу, чтобы мы выдали сырой продукт, который, то есть самое главное услышать иностранных инвесторов, что же они. То есть форум мы проведем весной и будем ну, много работать, много контактов, и есть очень много сфер. Просто иностранные инвестиции они обобщают очень очень много сфер, очень много всего. И чтобы это был э, такой универсальный документ, который реально регулировал правоотношения иностранных инвесторов и государства Украины он должен быть очень тщательно проработан. Спасибо вам большое за то, что к нам пришли. Сергей Алексеев, народный депутат Украины в нашей студии. И говорили мы об иностранных инвестициях в Украину. Спасибо нашим телезрителям за то, что вы с нами. Мы это ценим. Не переключайте.